блядь. Сейчас я позвоню. Виталий, мне этот водитель этого автобуса снес зеркало вот это мое боковое и типа матерится и уехал. А вот возле школы я встала. Подожди, вообще-то он справа. Какое право, блядь? Осторожнее, стук. Осторожнее, Димка. Да, он у себя открыл. У тебя остальные нервы. Ого, вот это новости. Что-то. Да вон что-то на краю. Ёб твою мать! Что он? Пидорас! Ёп. Муж меня обидел. Ну и из-за этого вы будете меня связать ночью?
производителем таких установок называет себя на корпоративном сайте Тюменский завод медицинского оборудования и инструментов. Предприятие работает 55 лет и за это время выпустило 550 тысяч стерилизационных установок. Завод особо упоминает, что к сотрудничеству привлечены партнеры, использующие современное и высокотехнологичное оборудование, которое обеспечивает высокое качество и надежность поставляемой продукции. Это цитата с сайта завода. Однако у правоохранительных органов собственное мнение на этот счет, которое... Слушай, один момент. Этого дня в истории рока вас познакомил Евгений Штольц. Желаете знать больше? Продолжайте слушать Рок ФМ. Ой, долбоёбы. Пиздец, блядь, какой ты, блядь. Меня слышишь или нет? Слышу, только, блядь. Вик, малыш, нормально? Твою мать. Пипец. Идиот, блядь. Совсем что ли? Блять. Все, прикольно. Да ща. Отличается от пилотного. Ну и вот шоу «Студия Союз». Я хотела спросить про гостей. Так. Вот у вас гости обязательно должны быть мужчина и женщина? Нет, у нас есть и Человек пары одного... Айсар сломал наружу, и шли на пост. Брат. Брат. Здрасте. Здравствуйте. Твою мать, блядь. Значит, вы отрицаете свое участие в...
Погнали уже ему, блядь. Куда, блядь, смотрит, блядь, лошара, блядь. Да, ученик, конечно же, Попал, да. Блин. Ну чего ж ты так, а? Ну чего ж ты так сильно его стукнул? придурок на выходные. Он что не мог это самое, едет, блядь, прямо это самое. Где ты будешь, мы будем воняет, блядь. Куда как КамАЗ прет. Что, сука, делать, блядь, вообще? Ебать, блядь, сука, какие бесят, я, блядь. Ну, больше ладно.